Вы не сможете пригласить к себе музыку, но сможете открыть душу, чтобы встретить ее. Как невозможно пригласить ветер, но можно оставить окно открытым. Отечество мое, в моей душе, вы поняли? Вхожу в нее без визы. Когда мне одиноко, она видит, уложит спать, укутает, как мать. Во мне растут зеленые сады, нахохленные скорбные заборы и переулки, тянутся кривые, вот только нет домов. В них мое детство, что как они разрушилось до нитки. Летят по небу бывшие жильцы. Где их жилье? В моей душе дырявой. Вот почему я слабо улыбаюсь, как слабенькое северное солнце. А если плачу, это плачет дождь. Бывало, две головы я весело носил. Бывало, те обе головы мои смеялись, накрытые любовным одеялом. Ах, умерли, как резкий запах розы. Thank you.
кажется, я все иду к вратам. Иду вперед, даже идя обратно. Передо мной высокие врата. Врата — это распахнутые стены. Там громы, отгремевшие ночуют, и молнии расщепленно трещат. Брожу по миру, как в глухом лесу. То на ногах пройдусь, то на руках. И жухлый лист с небес летит на землю. Мне жутко. Рисую мир в оцепенении сна. Когда мой лес завалит снегопадом, картины превратятся в сновидения. Но столько лет я среди них стою. Я жизнь провел в предощущении чуда. Я жду, когда ж меня ты обовьешь, чтоб снег как будто лесенка спустился. Стоять мне надоело. Полетим с тобой в небо по ступенькам белым-белым.